Проба номер 2. Сейчас. Блин, опять ветер. Ну что ж за срань, Господня. Старайся его не нагибать, а как он выравнивается, так и... Ко мне, детка, ко мне. Испытание ветер. Первый нах полет, не второй. Куда пошло? Назад. А? Смотрю, смотрю. Чудо техники. Ниже голову, ниже. Так как раз и за него. Ты смотри все время головой за ним, не глазами, а головой за ним. Хорошо, хорошо. Ветер нормалек. Лезь, не надо. Я же еще не сажусь. Сейчас проверим видео. Еще под систему. Выше голову поднимай. Выше голову поднимай. Ой-ой-ой. Деревья. Хе. Опускай голову. Ты за ним все головой смотри. Да угол обзора 180 градусов, какая разница? Итак, испытание черной вдовы в ветреную погоду. Результат пока нормальный. Вон, если посмотрите, как деревья шатаются, пипец. За рулем пилот. Первогодка, второй запуск. Ядрен батон. Выше 3 метров взлетать боется. Так, что ж такое еще изобразить? Я еще не умею в обратном направлении управлять, так что не надо разворачивать. А? Техника на грани фантастики. Так, проверяем видео под систему. Сейчас посадим это чудо. Не надо, я так посажу. Хорошо, хорошо. Итак, смертельный номер. Арбитр кашляет. Игра не остановлена. Холс.